Виринає скрасені в добі величезна кам'яна будівля, середня школа номер 50 дитинство нашого колиска, шкільна дорога до життя. Майбутнього школа, якої бути, все цінне віками набути, школа це місце крилатої мрії, де зріють таланти, міцніють надії. І здійснюються усі дитячі мрії. Комунальний заклад освіти середня школа номер 50 заснована у 1964 році. Цей рік для нас ювілейний. Школі виповнюється 50. А як усе розпочиналось? Першим директором школи був Велькін Микола Микитович. Випускний бал зашарілі і ніжні, як збентеження приховати. Дівчата, як лебідки білосніжні, Школу рідну будуть покидати. Усмішки навколо і гарні квіти Сьогодні в школу говорять діти. У Спартакіаді перемагаємо, перемоги здобуваємо. Конкурс військової пісні Арлята учаться літать. Уроки хімії вчитель Жовтяк Ніна Миколаївна. Вчителько перша. Прийми естафету веди малюків по дорогах планети. Жовтяк Ніна Миколаївна працювала в школі з самого початку її заснування. Її спогади про перші трудові буди. В жизни каждого человека школа играет особенную роль. Кто-то учится в школе 10 лет, а потом всю жизнь вспоминает лучшие годы, проведенные в ней. А кто-то связывает всю свою жизнь со школой. Это учитель. Вот и мне довелось в нашей родной, дорогой, любимой школе работать 46 лет. Школа номер 50 это действительно мой второй дом. В нашем поселке в 1964 году, 1 сентября, открылась новенькая, красивая, большая школа. Директор Велькин Николай Никитович, мой любимый учитель физики, позвал на работу и меня, только что закончившую школу номер 85. Я стала работать лаборантом кабинета химии и биологии. К началу нового учебного года день и ночь работали по благоустройству директор, учителя, ученики, родители. И первый звонок прозвенел на славу. Был заложен фруктовый сад. Работала замечательная теплица были посажены тополя, березки, кустарники. Да, некоторым деревьям в школьном дворе, как и в школе 50 лет. Я благодарна судьбе, что все годы я работала в сплоченном, творческом, очень дружном коллективе. Все помогали друг другу делить успехи и неудачи. Очень помогали молодым тогда учителя-наставники. Вилькин Николай Никитович, Белозерова Лидия Васильевна, Радченко Елизавета Филипповна, Токарь Галина Григорьевна, Прибыток Людмила Александровна, Черепанова Людмила Николаевна и многие другие. Здесь и благодарна всем преподавателям, кто их учил. Со многими своими коллегами и учениками я и сейчас поддерживаю тесную связь. Наши ученики стали врачами, инженерами, строителями, спортсменами. Я горжусь тем, что многие из них в своих учениках. Мои первые выпускники ⁇ ровесники школы. Им сегодня по 50. В школе я выпустила несколько выпусков. 1981, 1988, 1995, 2002 и 2009 год. А учителями стали... Федоренко Валюша, Снеля, Шупранова Наташа, Герасимова Іра, Губінська Еліта, Пантюхова Лена і другія. Упродовж 10 років директором школи був Котянков Сергій Леонтьєвич. Молоді вчителі Снеля Олександрівна, Федоренко Валентина Олексіївна, Занудько Ольга Вікторівна, Тетаренко Раїса Нікифори. 1 вересня, перший раз у перший клас зауч школи Білозорова Лідія Василівна, перша вчителька Харченко Праскові Андріївна. Шкільна за заочі школи, Білозорова Лідія Васильівна, Куракіна Людмила Олександрівна та почесні гості школи. Шкільні годи чудесні. Шкільна теплиця найкраща у Ленінському районі. Спогади вчителя російської мови та літератури Черепанової Людмили Миколаївни. Ми прожили велику життя. І отдалі образовань, отдалі в школі, віддали обучення учень. І наша життя зв'язана з п'ятдесяти школи. Ми відчаємося 50 рік. И с большой благодарности вспоминаем все, что было связано с жизнью в этой школе. Школа начинала жизнь с нуля. Хотя коллектив, некоторые преподаватели, пришли из 85-й школы. Но мы вливались в этот коллектив и создали такой дружный и хороший коллектив, который смог даже в трудные дни для нашей школы, а трудные были. Почему? Потому что школа наша была единственная в нашем поселке. У нее было время, когда учеников было по полторы тысячи, и мы работали в три смены. Мы с гордостью вспоминаем это. Почему? Потому что нам нас встречают эти дети и говорят: "Спасибо вам за то, что вы смогли даже в те трудные дни" давать нам хорошие знания. Ну, например, совсем недавно я встречала наших учеников, которые прямо на улице кричат: "Людмила Николаевна, вы знаете, я сейчас назад на работе, самая умная женщина, вы знаете, насколько это приятно". И все это связано, конечно, с нашей школой, связано с Вилькиным, который создал здесь сад, который помог многим учителям стать учителями, в частности и мне тоже, потому что мне очень сложно было переходить перелом из одной школы в другую. Мы помним хорошо очень, как садили наши, наши выпускники, посадили тот этот сад, знаменитый сад, который до сих пор приносит груши для всего поселка, можно сказать. Потому что я хожу на площадку, и каждый раз вот осенью. Я вижу с корзинками здесь совершенно наши поселковые жители с благодарностью, наверное, кушают и вспоминают. Посажены березы были тоже нашими выпускниками вокруг школы. Красивое дерево. Но не все еще сейчас выжили. Несколько деревьев выжило, тех, которые посадил мой выпуск около школы. Мы... С моим выпуском мы встречаемся через каждые пять лет. Это выпуск 1978 год. Самый знаменитый, потому что когда получилось так, что коллектив детей подобрался, такой добрый и сердечный, которые не хотят расставаться со своим учителем, со школой. И каждые пять лет мы встречаемся. Сначала хотели через год, а потом увидели, что через год не очень там мы меняемся. Решили через пять. Через пять лет действительно приходят и солидные, и уже теперь есть не только дети, но и внуки. И когда встречаемся, то начинаем говорить о внуках, потому что это самое дорогое, что остается в жизни на земле у человека. Школа наша имела взлеты, имела падения. Падения связаны были с тем, что что связано со страной, то и с нами. И вот сейчас как. Но школа, когда мы начинали работать, она не была такой красивой, такой изящной, такой благородной, что ли. Когда заходишь, встречаешь у тебя, такая чистота, такая культура, что ты начинаешь вспоминать, а как же мы работали, почему мы на это не обращали внимания. Вот нужно было, наверное, и на это нам обращать внимание, может, еще бы лучше было. Но, как говорится, все прошлое. А мы вспоминаем все равно с благодарностью и Велькина, и Котенкова Сергея вот, Леонтьевича, который принял от, от, эту школу и сумел, сумел влиться в наш коллектив и сумел понять именно, чем мы дышим, как мы дышим и кто мы есть такие. То, что мы все-таки благородно очень относились к труду и к тем, кто приходил и руководил нами. И мы благодарны прежде всего этому директору тем, что он сумел сохранить наш коллектив. Сумел. Никто не разбежался, никто не... Как говорится, понимаете, когда приходит новый человек, то начинается по-новому и новыми своими методами. И воспитывать, и следить за школой, и за нами тоже самое. Но он сумел сохранить этот коллектив. И учителя с благодарностью, конечно, вспоминают и этого, и этого учителя, который тоже ушел из жизни. Что остается в памяти, почему мы с такой благодарностью вспоминаем свою школу, это то, что наша жизнь прошла не только наши дети здесь учились, но теперь уже учатся наши внуки и даже правнуки. И это очень приятно. Почему? Потому что родители встречают и спрашивают, ну как? А как же это вы до сих пор без работы? Я говорю, а когда же отдыхать? Ой, какой там отдых? Вы должны быть в школе. Должны помогать, потому что мы же привели уже своих внуков в школу. В первый класс, во второй класс уже и так далее. И это, конечно, очень приятно. И, конечно, вспоминается все хорошее. Потому что о плохом лучше не вспоминать. Потому что хорошего было больше благодарны и тем, кто руководил нами, и тем, кто помогал, особенно родителей, много было, которые всегда понимали. Вы понимаете, вот родительские собрания, которые мы проводили, они проходили на таком уровне, что родители понимали, и в чем у нас беда, в чем нам нужно помочь, как помочь своим детям, как помочь вообще классу. И вот эти вот такие... Традиции, они закладывались и закладываются и продолжают сейчас в этой школе. Тому, коли ми приходимо, нас встречають з улыбками, а нам це приємно. Досвідченими директорами були Іванов В'ячеслав Олександрович, Бондаренко Наталія Федорівна, які присвятили школі багато років. Ці люди передавали весь свій досвід, були справжніми господарями, які дбали про престиж нашої школи і плідно працювали з колективом. З 2009 року директор школи Петрушанський Аркадій Михайлович школа має свої досягнення та визнання у районі та місці. З вересня 2011 року педагогічний колектив нашого навчального закладу бере участь у проведенні дослідно-експериментальної роботи на всеукраїнському рівні за темою. Науково-методичні засади впровадження вітчизняної моделі медіаосвіти у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів України. Учні нашої школи були гостями Дніпропетровського 34-го телеканалу і давали інтерв'ю з питань медіакультури у школі, ділилися своїм досвідом та досягненнями. Медиаграмотность, наконец, становится реальностью, а не долгосрочной перспективой. Сейчас в школах продолжается всеукраинский эксперимент по внедрению в учебно-воспитательный процесс медиаобразования. Приятно осознавать, что в нашем городе есть две школы, где внедряется программа медиакультуры. И одна из них – средняя школа номер 50. Здесь спецкурс начинается с 9 класса. И у нас в гостях уч ученицы, которые уже целый год осваивают этот курс. Знакомьтесь, Наталья Пономаренко и Юлия Войницкая. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Наташа, Юля, ну Расскажите подробнее о проекте. Ну, мы выпускницы 50-й школы с Ленинского района. И что важно знать, это в первую очередь то, что является собой медиакультура. Медиакультура ⁇ это совокупность информации как экранных, так и печатных материалов. Так вот, наш учитель Хорошко Людмила Александровна начала год с того, что, конечно, рассказала нам, что такое медиакультура, ее виды. Также мы начали изучать именно самые основные азы, чтобы в дальнейшем нам было легче воспринимать всю остальную информацию, которая связана с медиакультурой. Ну, о чем говорите на уроках медиакультуры? Ну, прежде всего, мы прошли такие темы, как реклама, виды рекламы, виды информации, социальное неравенство. К сожалению, не во всех странах есть способы связи, медиакультуры и так далее. Также мы проходили такие темы, как манипуляция, критическое мышление, деструктивное влияние на массов... да, массовой информации на общество. Ну а как проходит сам процесс обучения? Мы начали э, в начале, в девятом классе, когда мы только начали изучать курс медиакультуры. Э, было достаточно интересно. На, наш учитель разделил нас на творческие группы. Э, и мы изучали э, рекламы, изучали короткометражные видео. Мы анализировали их. Насколько вам легче стало ориентироваться в информационном пространстве сейчас? Э, скажу, что намного проще, так как... Э, мы чувствуем, можно так сказать, себя профессионалами среди аматоров. Мы уже выпускницы, поэтому нам достаточно легко ориентироваться и понимать, вот, например, в рекламах, когда, какая информация, какую информацию стоит принимать ко вниманию, какую стоит отбрасывать. Это очень важно на сегодняшний день. А в новостной ленте умеете отсекать правдивую информацию от да, это очень важно. Понимать, какая информация истинная, какая составляет правду и неправду. Ведь любую информацию можно переделать, и да, действительно, мы можем отличить. Но это сейчас актуально, как никогда, да? Да, это точно. Вот а насколько вам стало. Что больше всего вам нравится в, в программе медиакультуры? Мне, например, больше всего запомнилось и понравилось то, что мы действительно научились сами делать свои творческие работы. Мы снимали социальные рекламы, также принимали участие в медиафестивале, занимали призовые места. Это очень приятно также, и что наша школа... Стало известно благодаря тому, что у нас появился такой спецкурс. Также мы снимали Швединг. Это такой э, ремикс, который длится всего 3-5 минут. Это, например, э, берется какой-нибудь известный фильм и это никаких эффектов, нет. да. То есть это все делается за один день. Ну мы побывали у ребят не только на уроке медиаграмотности, но и видели их первые достижения. Давайте приобщимся к познанию информационного пространства вместе с ребятами. Ці соціальні ролики творчі роботи учнів Дніпропетровської школи номер 50 Три роки тому дітей тут почали вчити критично мислити, помічати маніпуляції в змі та розбиратися в рекламі, в прямій та прихованій. Курс «Медіакультура» – експериментальна навчальна дисципліна. Офіційно впровадили яку лише дві школи у місті. Були і опасіння, були різні различные... Другие моменты, но дело в том, что нас настолько заинтересовал сам курс медиакультуры и те задачи, которые перед этим курсом стояли, что, в общем-то, интерес превысил все страхи, и мы решили этим заниматься. Если перед началом эксперимента или по первому году в начале не было поползновения у детей что-либо создать, какие-либо медиапродукты, ну, за исключением простейших презентаций, то Буквально в перший же год року, вже були создані і ролики, посвящені соціальної рекламі і более фундаментальні презентації. Педагоги вирішили розказати дітям чесно про те, як створюються журналістські тексти, чому нас оточує велика кількість реклами, та хто іноді ховається за аватарами у соцмережах. Людмила Олександрівна, фаховий філолог з величезним педагогічним стажем, зізнається викладати медіакультуру Спочатку було і цікаво, і лячно водночас. Та результат був того вартий. У нас за три роки роботи в школі в експерименті діти вже навчилися створювати свої фільми невеличкі, знімали соціальні реклами і знімали ролики візитки класів, знімали інформаційні ролики про гуртки, які знаходяться в школі. Сучасні діти з комп'ютером не розлучні друзі, констатують педагоги. Та природну цікавість до нових технологій важливо не перетворити на залежність. І після року навчання медіакультурі учні 50-ї школи самі дійшли висновку. Життя багатогранне та ширше за монітор. Більше подобається учням практична частина занять, тому охочі втілюють свої ідеї в шкільній газеті та соціальній рекламі. Дев'ятикласники зізнаються, уроки на яких вчать аналізувати інформацію, та заохочують до творчості, де говорять з учнями як з дорослими, найпопулярніші, хоча й досі формально є факультет. Вот так проходят уроки медиакультуры в средней школе номер 50. Вместе с нами и вами, уважаемые телезрители, приобщились к познанию информационного пространства и наши гости. Знакомьтесь, Владимир Демченко, профессор, декан факультета систем и средств массовой коммуникации Днепропетровского национального университета имени Олеся Гончара, заслуженный журналист Украины, и Василий Лизанчук, профессор, заведующий кафедрой радиовещания и телевидения Львовского национального университета имени Ивана Франка и также заслуженный журналист Украины. Добрый вечер. Доброго здоровья. Ну, впервые в нашей студии сразу два метра украинской журналистики. Мы так думаем, что ребятам очень важно будет услышать мнение об их проекте. Вот насколько важно внедрение подобных программ в школах сейчас? Василь да. Я з великою цікавістю слухав е, учениць цієї школи і дивився е, той е, відеоматеріал про е, заняття у школі медіакультури. Це дуже важливо. Е, і це дуже добре, що е, школярі вчаться розуміти сутність тієї чи іншої інформації, її глибинну насиченість і в той же час. Вже розуміють, що інформація це є товар, але як, що в тому товарі закладено, які цінності цей товар, ця інформація несе? То це дуже важливо пізнати. Правда в ньому закладена, демократичні цінності, правові цінності чи маніпулятивні, і це дуже добре, що це. На це наголошується. Що почали такий експеримент е, в школах України? Це прекрасно, тому що ще три роки тому на засіданні е, комісії у нас є така науково-методична комісія журналістики та інформації при міністерстві освіти і науки. І я і Василь Васильович, ми члени цієї комісії. Ми обговорювали з представниками міністерства, як це краще в школах е, започаткувати. вам перші совіти. от в 50-й школі. Этот предмет идет с 9 класса. Как вы думаете, может его надо стоит водить раньше, сразу, может, после начальных классов или даже может до начальных классов? Ну важко сказати, коли тут знову ж таки, яка програма, яка мета і, і, і чому чого навчати, може достатньо з дев'ятого, може достатньо з восьмого, а може треба і в школі формувати розуміння, розібратися в тому, скільки дивитися телевізор, що робити в, в тому інтернеті. А тут має бути тут мають бути батьки, не залишати дитину сам на сам, тобто культури спілкування. с электронными медиа. Вы уже слышали, о чем бы вы, вы бы еще хотели э, услышать от метров журналистики? Вот в первую очередь. Хотелось бы узнать ваше мнение. Можно было бы, как именно вы думаете, разнообразить изучение этого спецкурса в школах? То есть, ну, может быть, мы бы могли помогать наоборот даже учителям вводить что-нибудь новое. Просто, как вы думаете, что именно можно было бы изменить в изучении? Ну, ви знаєте, мені би не дуже хотілося, щоб ми спрощували цю проблему, тому що зараз от з ідеї носяться, що е, після того, як студенти ось почали е, там були ініціаторами Євромайдану, значить, вони мають право вказати викладачам, вказати університету, чому він їх повинен вчити. І, можливо, навіть як я так далі продовжую думку, що й вигнати з аудиторії того, хто на їх думку буде е, вчити не так, як слід. Розумієте? для того, щоб стати викладачем, ми з Василя Васильовичем також Школу пройшли. що Дай Боже кожному. І тому мені здається, що ну, ви можете розказати, що вам цікаво. Ви можете розказати, от, що вам би хотілося е, аналізувати в першу чергу. Це інша справа. Але все ж таки в даному випадку вам залишається тільки довіритися дорослим. І тому сподіваємося, що зовсім скоро прославляться. Ну, а 34-й телеканал, в свою очередь, готов вам допомогти. Тому чекаємо вас в гості, не тільки в качестві гостей, але й в качесті. В качестве полноправних помощників создання програм. Готове? Готове. <реклама> Гордість школи Євроклуб Консенсус. Члени Євроклубу посідали призові місця у районі, місті, області, мають високі нагороди і пишаються своїми досягненнями. У липні президент Євроклубу Журавель Антон брав участь у зустрічі євроклубів в Дніпропетровській обласній раді, де зустрічався з прем'єр-міністром Великобританії Лінктоном і ділиться своїми враженнями. Здрасте вас вітає Євроклуб консенсус та її президент е, Журавель Антон. Наш клуб посолена для того, щоб розповісти і вести наших дітей е, дітей школи, тобто в Європу. Це ідея прийшла діду Колені Володимир у 2009 році. З цього часу починається історія нашого Європу. Я зміг зустрітися навіть у Дніпетровській обласній раді з міністром Великобританії з питань євроклубів Сером Лінктоном. Я буду намагатися, щоб зірка нашого Євроклубу спахнула ще більше. І це я буду доводити. На четвертому фестивалі євроклубів, 12 вересня, ми горді тим, що багато випускників нашої школи працюють у ній вчителями. Це вчитель біології Дробот Оксана Юріївна, вчитель математики Федоренко Валентина Олексійна, вчитель світової літератури Занучко Ольга Вікторівна, вчитель музики Крошка Ольга Михайлівна. Вчитель української мови та літератури Віднікова Олена Михайлівна, вчитель української мови та літератури Хорошко Людмила Олександрівна, вчитель трудового навчання Попко Лариса Євгенівна, вчителі початкових класів Павлова Алла Миколаївна, Буланова Наталя Васильівна, Чернявська Людмила Олександрівна. Батьки випускники школи приводять сюди своїх дітей. Сегодня наши учні а завтра их дети. Хай буде наше свято школи, як добра пам'ятка для вас, а на прощання побажаємо. Не забувайте свою школу, вчителів та рідний клас. Цвіти ж наша школа, процвітай у майбутнє впевнено рушай.